Иногда утро в зрелом возрасте начинается не с бодрости и желания что-то делать, а с кашля, сухого или влажного, с глухим подкашливанием или с тяжелым отхаркиванием, и каждый день одно и то же. Ком в груди, ощущение, что что-то скопилось, и организм всеми силами пытается это вытащить наружу. Я врач с более чем 30-летним стажем, и я видел тысячи судеб, видел, как люди приходят ко мне с болью, усталостью, а главное, с тревогой. Они говорят: «Доктор, каждое утро я откашливаю слизь. Это уже норма? Это возраст? Или организм сигналит о чем-то большем?» И я всегда отвечаю: это не просто возраст, это язык вашего тела. И если вы научитесь его понимать, жизнь может измениться. Вот почему я записываю это видео. Чтобы рассказать вам, что стоит за этим, казалось бы, простым симптомом. И главное, как мягко и естественно облегчить свое состояние без агрессивных препаратов и паники. Но, пожалуйста, досмотрите это видео до конца. Потому что самое важное, то, что действительно меняет жизнь, я раскрою в самой последней части. Это то, что я обычно говорю только самым близким пациентам, потому что не все готовы услышать, а те, кто услышал, потом благодарят. Поверьте, я видел, как меняется человек, когда он начинает по-настоящему заботиться о своих легких, дыхании, образе жизни. Когда он понимает, почему слизь скапливается, как это связано с привычками и как простые, почти домашние средства могут подарить ощущение легкости и в теле, и в душе. Почему же эта тема особенно важна после 60 лет? С возрастом в организме замедляются естественные процессы очистки, дыхательные пути становятся менее эластичными, иммунитет уже не так активно борется с внешними раздражителями, пылью, бактериями, остатками пищи, кислотой из желудка. И все это может вызывать накопление слизи, утренний кашель, чувство тяжести в груди, а иногда даже тревожность. Более того, все, что мы переживали годами – стресс, неправильное питание, сидячий образ жизни, недосып – все это скапливается не только в душе. Это отражается и в теле. По моему опыту, именно в зрелом возрасте нужно особенно беречь дыхание. Потому что здоровое дыхание – это основа жизни, это ваш ритм, вдох и выдох. Это то, с чего начинается утро, это то, что питает каждую клеточку тела. А теперь задам вам теплый, но важный вопрос. А вы позволяете себе дышать полной грудью, не просто физически, а так, чтобы жить легко, свободно, с ощущением радости и спокойствия? Потому что слизь в легких – это не только физиология, это еще и отражение накопленного напряжения, то, что мы в себе держим. И наш организм очень мудро подает нам сигналы, и в следующих частях я расскажу, что именно происходит внутри после 60, почему организм начинает накапливать мокроту, какие 3 простых шага помогают снизить образование слизи без химии и таблеток, что категорически нельзя делать, если хотите сохранить ясность, легкость и здоровье дыхания. И знайте, самое простое, самое важное, но по-настоящему меняющее жизнь, я скажу в самом конце. Это то, что передаю только тем, кто действительно хочет понять свое тело и услышать его. А сейчас я расскажу то, что многие недооценивают. Вы знаете, что меня всегда поражало? Когда человек приходит ко мне в 65, 70 или даже в 80 лет с жалобами на утренний кашель, на скапливающуюся мокроту, он почти всегда говорит одну и ту же фразу. Раньше этого не было. И это правда. Слизь, мокрота, подкашливание – все это не норма возраста, как принято думать. Это следствие того, что происходило с организмом десятилетиями. С возрастом наш организм становится тише. Он уже не реагирует бурно, как в молодости, но он по-прежнему подает сигналы, просто мы не всегда их слышим. Позвольте объясню, что происходит в теле. После 60 лет происходят естественные изменения. Замедляется работа ресничек в бронхах. Это такие крошечные щеточки, которые в молодости активно выталкивают слизь. С возрастом они становятся ленивее.
Меняется структура слизи, она становится гуще, и организму все труднее ее выводить. Ослабляется иммунитет, и слизь начинает служить своеобразным фильтром, ловит то, с чем тело не справляется – пыль, микробы, остатки пищи, кислоту из желудка. Желудок и пищевод с возрастом часто начинают пускать кислоту вверх. Это называется скрытым рефлюксом. И слизь – первая, кто об этом сообщает. Но знаете, что особенно важно? Это не просто физиология, это отражение образа жизни. У меня был один пациент, Виктор Семенович, 72 года, преподавал в университете, умница, уважаемый человек. И все бы ничего, но каждое утро начиналось у него с сильного кашля. Настолько сильного, что он даже перестал пить утренний чай. Говорил: «Все равно сразу откашливаю, зачем тратить время?» Мы провели обследование, легкие в порядке, но слизь постоянно. Знаете, в чем была причина? Он ел очень поздно, почти всегда лежал после еды, да еще и регулярно заедал стресс сладким. Все это вызывало легкий, но постоянный рефлюкс, а он – образование слизи. Когда мы поменяли распорядок дня, убрали поздние перекусы, добавили теплую воду по утрам, кашель ушел, ни за день, ни за два, но через 3 недели он пришел и сказал: «Доктор, я снова стал дышать, по-настоящему, как будто легкие расправились». Вот почему я говорю, восприятие жизни напрямую связано с дыханием, а дыхание с чистотой внутри. Пожилой человек, если он хочет дышать легко, должен не бороться, а слушать себя. Покой, размеренность, спокойное питание, движение, отсутствие резкого холода или раздражителей – все это помогает организму не создавать лишнюю слизь. И еще один важный момент – стресс. Когда мы нервничаем, напрягается все тело. Меняется дыхание, нарушается сон, зажимаются мышцы. Это может вызывать микроспазмы бронхов, и как результат организм начинает защищаться слизью. Да, слизь – это не враг, это способ тела сохранить себя, но если вы научитесь помогать организму не создавать ее чрезмерно, вы почувствуете, насколько легче станет жить. И как врач я хочу сказать вам прямо, вы можете уменьшить количество слизи, без таблеток, без уколов. Просто меняя отношение к себе и к своему телу. И в следующей части я расскажу первую простую рекомендацию, которую вы можете внедрить уже завтра. Она не требует денег, времени, усилий, но помогает буквально прочищать дыхательные пути естественным образом. Попробуйте, и вы почувствуете разницу. А во второй рекомендации я расскажу о том, что помогает не только душе, но и буквально замедляет старение мозга. А теперь я расскажу то, что многие слышали, но почти никто не делает. Первая и, пожалуй, одна из самых недооцененных привычек, которая помогает уменьшить образование слизи и облегчить дыхание после 60 лет, это теплая вода по утрам натощак. Звучит просто, но поверьте, это может изменить вашу жизнь. Теплая вода, не горячая, а именно теплая, как температура тела. Запускает мягкое пробуждение желудка, успокаивает слизистые, разжижает скопившуюся за ночь слизь, а главное, помогает организму естественным образом начать процесс очищения. Почему это так важно именно в зрелом возрасте? С возрастом организм хуже удерживает водный баланс, а слизь по своей природе густеет. Когда в теле не хватает жидкости, слизь становится вязкой, липкой, и выводить ее становится гораздо труднее. Ведь вы замечали, чем суше воздух, чем меньше вы пьете, тем сильнее кашель, тем сложнее откашляться. Вот вам простой образ. Представьте, что в доме стоит пыль. Если вы просто начнете мести, пыль будет подниматься клубами. Но если вы слегка смочите тряпку, все уберется спокойно, чисто, без пыли в воздухе. Так и с организмом. Теплая вода – это ваша влажная тряпка, которая помогает телу начать день без пыли, без густой слизи, без кашля. Хочу рассказать одну историю. У меня была пациентка, Зинаида Павловна, 68 лет. Она жаловалась на постоянное подкашливание утром.
Даже не мокрый кашель, а просто неприятное прочищение горла, которое не проходило. Когда я спросил, сколько воды она пьет утром, она улыбнулась. «Ну, я сразу кофе, без него никак». Мы договорились на простое правило. Сразу после пробуждения 200 мм/мл теплой воды с капелькой лимона, без сахара, без меда, без всего лишнего. Через неделю она мне сказала: «Я впервые за много лет не кашляла утром, просто выпила воду и почувствовала, как что-то сходит внутри, как будто грудь стала легче». Почему это работает? Потому что за ночь в теле накапливаются продукты обмена, слизь, желудочная кислота может подниматься вверх. Теплая вода помогает смыть остатки слизи со слизистых, активирует мягкое очищение кишечника и даже снижает риск рефлюкса, одной из скрытых причин утренней мокроты. И знаете, в чем прелесть этой привычки? Она абсолютно бесплатна. Вот что вы можете сделать уже завтра. Поставьте у кровати стакан чистой теплой воды. Утром, не вставая, выпейте его медленно, глотками. Если нет проблем с желудком, можно добавить пару капель свежего лимонного сока. И все. Это ваш первый шаг к более чистому дыханию и легкому утру. Попробуйте хотя бы неделю, и вы почувствуете разницу. Я умоляю, не откладывайте, потому что здоровье – это не только лекарство. Это внимание, это забота, это маленькие ежедневные ритуалы, которые дают телу дышать свободно. А во второй рекомендации я расскажу о том, что помогает не только дыханию, но и буквально замедляет старение мозга. Да, это возможно, и это связано с удивительным механизмом в нашем теле, о котором знают далеко не все. Если вы когда-нибудь замечали, что утренний кашель становится сильнее в дни, когда вы мало двигаетесь, вы на верном пути к пониманию следующего ключевого элемента. Вторая рекомендация – это дыхательная прогулка. Да-да, обычная, тихая, размеренная прогулка, но не просто чтобы выйти подышать, а с определенным дыхательным ритмом. Это не спорт и не нагрузка, это способ включить в работу то, что с возрастом начинает замедляться. Естественный дренаж дыхательных путей и питание мозга кислородом. Позвольте объясню. Когда мы ходим даже 15-20 минут и при этом регулярно дышим носом с удлиненным выдохом, в организме происходит несколько удивительных вещей. Активируется диафрагма, она мягко массирует легкие и помогает вытолкнуть слизь. Усиливается венозный отток от мозга, это облегчает состояние при головокружении и тумане в голове. Улучшается вентиляция легких, особенно в нижних долях, куда слизь часто проваливается и застаивается. Я часто говорю своим пациентам: движение – это внутренний душ для вашего организма. И знаете, что самое интересное? Регулярные дыхательные прогулки в зрелом возрасте замедляют старение мозга. Есть научное исследование, проведенное в Университете Колорадо, где наблюдали пожилых людей, которые ежедневно гуляли по 30 минут. У них через 12 недель улучшилось внимание, снизился уровень тревожности, а главное, вырос объем дыхания и снизилось образование слизи. Почему это работает? Потому что во время прогулки улучшается микроциркуляция крови, и даже самые мелкие бронхи начинают лучше самоочищаться, а мозг получает больше кислорода и буквально просыпается. У меня есть одна история, которая меня самого тронула. Борис Алексеевич, 75 лет, бывший инженер. Он пришел ко мне с жалобой: «Доктор, такое чувство, что у меня в голове туман, и каждое утро я отхаркиваю. Я уже с женой почти не разговариваю, раздражаюсь, дышу тяжело». Мы не стали сразу назначать препараты, я просто попросил его: каждое утро 20 минут тихой прогулки, дышите только через нос, на 4 шага вдох, на 6 выдох. Никаких разговоров, только вы, природа и дыхание. Через месяц он пришел с широкой улыбкой. «Доктор, я снова чувствую, как живу, голова ясная, кашель почти ушел, а жена сказала, что я стал спокойнее». Вот так работает простая, но очень мощная привычка.
Хотите попробовать? Вот простой способ начать уже завтра, утром или днем, в тишине, на свежем воздухе. Пройдитесь 15-20 минут. Темп очень спокойный. Вдох на 3-4 шага, выдох на 5-6 через нос. Ни телефона, ни разговоров, только вы и дыхание. И не думайте, что нужно много времени. 5-7 дней. И вы почувствуете, как организм буквально выдыхает усталость. Как врач, я могу сказать уверенно, по моему опыту, люди, которые продолжают делать это, живут дольше и чувствуют себя счастливее. Но есть еще один момент, который люди часто недооценивают. Он может буквально разрушить человека, если его упустить. Именно об этом я расскажу в 3-м совете. Там будет не только рекомендация, но и важное предупреждение. Теперь мы подошли к самому тонкому, но крайне важному моменту. 2 первых шага. Теплая вода по утрам и дыхательные прогулки очищают тело, помогают вывести слизь, дают легкость. Но есть то, что может свести все усилия на нет. 3-й элемент – это отказ от накопленного раздражения. Я не говорю сейчас о злобе или ярости. Я говорю о том, что накапливается внутри годами. Обиды, тревоги, сдержанные эмоции, разочарование, усталость от жизни, которую никто не видит. Почему это связано со слизью? Потому что психика и тело – это неразделимая система. Когда человек живет в хроническом напряжении, когда он не выпускает пар, не говорит о боли, не выражает эмоции – тело берет это на себя, оно делает это через мышечные зажимы, спазмы и выработку слизи. Звучит неожиданно. А теперь представьте, у вас внутри есть эмоции, которые вы не выразили. Организм, как мудрый слуга, пытается закутать это в слизь, защитить, изолировать. Вот почему так часто люди говорят «ком в горле», невозможно выговориться, будто душит. Это не метафоры, это реальные телесные проявления. У меня была пациентка, Тамара Ивановна, 70 лет. Много лет ухаживала за мужем после инсульта, сама ни на что не жаловалась, держалась. «Я же сильная», — говорила она, но каждое утро начиналось с сильного откашливания. Анализы в норме, легкие, чистые, но слизь была. Мы начали работать с этим мягко. Дыхательные практики, теплота, чуть-чуть разговоров, и однажды она заплакала. Впервые за много лет. На следующем приеме она сказала: «Вы не поверите, у меня как будто грудь раскрылась, я дышу свободно, и кашля почти нет. Это не магия, это освобождение». Вот почему я умоляю, не игнорируйте это, задержанные эмоции, сдержанные слезы, обиды, они не исчезают, они оседают в теле и медленно, незаметно разрушают человека. Вот простое народное объяснение. То, что не выплакал, выкашляешь. Поэтому пишите письма, даже если не отправляете, разговаривайте с близкими, мягко, с душой. Делитесь с кем-то, кому доверяете, или просто разрешите себе чувствовать. Именно это соединяет все вместе. Теплая вода запускает очищение, прогулки дают телу дыхание, а выпуск эмоций освобождает душу. Эти 3 шага работают только вместе. Они как 3 нити, из которых можно сплести внутреннюю свободу. И теперь, когда вы услышали 3 основных совета, пришло время самого главного. А теперь самое важное, то, о чем я обещал рассказать только в конце. Итак, давайте мягко соберем все, о чем мы говорили. Вот 3 простых, но мощных шага, которые помогут вам дышать легче, реже откашливать слизь и ощущать спокойствие в теле и душе. Теплая вода утром натощак. Это запускает мягкое очищение организма, разжижает слизь и облегчает ее выведение. Простое действие и такой глубокий эффект. Дыхательные прогулки. Спокойный шаг, носовое дыхание и удлиненный выдох помогают легким очищаться, улучшают мозговое кровообращение, снижают тревожность, отказ от накопленного раздражения. Позвольте себе выражать чувства, говорить, плакать, делиться, потому что эмоции, спрятанные глубоко, находят путь через тело, и именно это может вызывать постоянное ощущение
кома, мокроты, тяжести. Теперь небольшие ежедневные действия, которые поддержат вас. Не ложитесь сразу после еды, особенно вечером. Увлажняйте воздух в комнате, особенно зимой. Дышите через нос, когда это возможно. Делайте теплые ингаляции с ромашкой или эвкалиптом. Слушайте спокойную музыку перед сном. Благодарите себя каждый вечер за все, что прожили. А теперь маленький бонус от меня, как врача. Дыхательная техника 4-7-8 для спокойствия, освобождения и улучшения сна. Вдох на 4 счета, задержка дыхания на 7 счетов, медленный выдох на 8 счетов. Всего 4 цикла перед сном, и вы почувствуете, как напряжение уходит. Это помогает уменьшить и выработку слизи, ведь ночью дыхание становится спокойнее. И напоследок я хочу сказать: берегите себя, ваше время ценно. В любом возрасте. Вы имеете право дышать легко, вы имеете право на покой внутри. Даже маленькие шаги могут изменить вашу жизнь. Пожалуйста, напишите в комментариях, какой из этих советов вам ближе, что вы попробуете уже завтра, и, прошу вас, покажите это видео. Родителям, друзьям, тем, кто с утра страдает от кашля и не знает, что делать, подпишитесь, чтобы не пропустить новые беседы о здоровье после 60, о дыхании, душе и спокойствии. И помните, легкость дыхания начинается с уважения к себе. С вами был врач с опытом и с большой заботой в сердце. До скорой встречи!